Тавпыга Александр Евгеньевич, позывной математик по первому моему образованию. Расскажите, будь ласка, когда вы отправились в зону боевых действий, еще было причиной этого? причина этому послужил бардак и беспредел, который начался в Донецке еще в марте-апреле текущего года. 2 мая, когда был взят в плен Якубович Николай, советник Авакова. Я пытался противодействовать бандитам вместе со своим товарищем. Мы были вынуждены покинуть родной свой город Донецк и уехать в Днепропетровск, где было сформировано было решение в МВД формировать батальон Донецк-1, но потом политические интриги целого ряда людей привели к тому, что была сформирована пятая рота батальона «Днепродин» из добровольцев. Приблизительно 50 на 50, 50 процентов составляли выходцы из Донецкой области и Луганской, а вторые 50 процентов это выходцы со всей Украины, в том числе из города Полтавы. Сразу оговорюсь, я подполковник в отставке, вот, заработавший пенсию и мне пенсию платит украинский налогоплательщик где вам довелось побывать э, за все эти месяцы пока продолжается война на Сходе за эти месяцы пока идет так называемая антитеррористическая операция как любят говорить наши руководители страны побывал в Луганской области несколько дней в Мариуполе, в Новоазовске. И на протяжении последних двух месяцев был в поселке Пески. Это восточный въезд в город Донецк, это направление на Днепропетровск. Ну, скажем так, в 500 метров от таблички город Донецк. Мы там находились с конца июля, вот, весь август и практически до конца сентября. Тем самым мы обеспечивали э, коридор, по которому идет снабжение Донецкого аэропорта и э, автолитики. Войсковых подразделений, находящихся По засобам массовой информации, там, по, по группам в социальных мережах часто появляется информация про злые израды сбоку боку командования. Что доводилось вам особисто с этим встречаться, что вы можете про это сказать? Ну, был такой случай, где-то приблизительно на третий день нахождения нас в Песке, нашему командиру роты поступил звонок вот, о том, что надо отойти приблизительно на 5-7 километров назад. Ну, командир наш, человек своеобразный, побеседовал с теми представителями генерального штаба вот, и сказал, что ему отсюда виднее, имеет смысл отходить в подразделение или нет. Вот, и мы остались на занятых рубежах. На тот момент мы еще, как говорится, еще и не окопались то толком. Нам приходилось под минометным огнем э -э рыть себе окопы сейчас там уже есть более-менее укрепление, но это все укрепление временного характера. Потому что, я так понимаю, укреплять стационарно, строить какие-то сооружения наши руководители, сидящие в Киеве, там не собираются. Как говорится, они видят это все временно. Наступление не идет, никто не проводит видимо где-то решаются какие-то вопросы политического характера больше чем тактические задачи необходимые нам может быть идет торговля донецкий аэропорт за Новоазовский Тельманово я не знаю это мне тяжело судить вот. а то что скажем Перемирие, которое подписали в Минске, привело к тому, что за первые пять часов перемирия у нас было четверо раненых, тяжелых, которых нам пришлось отправлять. Это было. Скажем так, идет перемирие а противник. Я не называю сепаратистом, я называю это противник, делает прорыв в результате которого гибнут наши товарищи. Я не понимаю такого перенесения. Чи у сибирити батальону Днепра 1 вот устане месяци були під песками, песками чьи, может ли его там вони были в каких-синших локациях. Ну я знаю, что не все были на песках, часть была в определенное время в Новозовске кто-то участвовал в наступлении на Иловайск, которое было с успехом провалено. Я считаю, что оно было провалено по вине руководства этой операции. Нас сейчас вывели по ротации, мы не находимся сейчас в зоне боевых действий. Кто-то зашел, я слышал, на прошлой неделе из тех ребят, которые зашли вместо нас по ротации, еще один человек погиб. Багато бійців батальйону Дніпра 1 були поранені чи загибли в ході бойових операцій. Можливо, ви хочете про когось розповісти там, загибших товаришів, які героїчно проявили себе на передовій. Ну, можу сказати, що зайшло нас одразу 22 чоловіка туди з п'ятої роти на Песці, тоді в июлі місяці. Потім ще додавалися к нам люди. погибло, скажем так, на момент нашей ротации, непосредственно из нашей роты погибло 5 человек. А раненых, по-моему, 33 получилось на данный момент именно оттуда, именно с песок. И, скажем так, сейчас оставить пески и отступить назад, ну, это будет, наверное, предать тех наших товарищей, того же самого ювелира, который 1, 1 сентября э, отправил ребенка в школу, отпрашивался на пару дней, ездил к себе во Львов, а 14 сентября он гибнет в бою с противником, который э, прорвался фактически к нам в ты. Хочу сказать, хочу добавить, что непонятная мне эта война. Нету сплошной линии фронта какая-то война блокпостов. На основных дорогах стоят блокпосты и с нашей, и со стороны противника. Но на тот же самый Донецк со стороны вот и Песок, и Курахова, там дальше, Маринка, там существует целая сеть дорог, по которым можно проехать. И которыми пользуются наши оппоненты, чтобы нанести нам какой-то материальный урон. Хочу еще что добавить, скажем, я имею постоянные связи с людьми, находящимися в городе, там в Донецке, в Макеевке. Там есть, если кто-то не верит, я могу это достоверно сказать. Там существует российское присутствие, как техники, так и в живой силе. И именно в личном составе, потому что столько найти специалистов в нашем регионе тех или иных военных специальностей ну, реально невозможно. Скажите, будь ласка, вы вот проехали зараз боевых дей мирное место. де багато молоді, багато людей там відпочиває, ходить у нічні клуби. А от, ну, як ви особисто як боєць сприймаєте це, побувавши в зоні бойових дій і бачачи, як на ваших очах гинуть ваші товариші? А Мені подобається цей довод. Мені подобається, що здесь мирне небо, що тут не свистять кулі, Я, я не знаю, мне не доводилось смотреть телевизор вот, здесь. Ну, есть некоторые, скажем так, сложности с этим. То, что вот здесь бегают дети, гуляют старики, мамы выгуливают коляски, это очень хорошо. Я хочу, чтобы это здесь и сохранилось. А сама сприйняття суспільства і и до до проблемы, вот насколько, что вы можете про это сказать? Ну, я думаю, что здесь не, как вы говорите, не байдужі люди. Я на нескольких ларьках, которые продают те же самые хот доги кофе, видел, скажем, благодарственные письма от батальона Азов. Здесь же в Полтаве я слышал, есть база, на которой Азов тренируется. И я так понимаю, в Азов идут люди именно с данного региона, и он в какой-то части формируется за счет этих людей. Так что здесь люди не байдужи. видел я в районе обладминистрации, там, что сбор средств для армии идет. Там, кстати, возле администрации есть на деревьях развесили, как эти, исключим, примотали плакаты о том, что один мне очень понравился. Ну, суть такая, что Донбасс вы выкахала Януковича, Азарова, Ефремова, Ахметова. Теперь из-за этих людей плачет вся Украина. И, скажем, и подпись Полтава. Да, это правильно. Я так и считаю, что это они с... виноваты. Саша, сюда батарея. Давай, с... само таких, что ты хотел сказать, ты, может, его там вот тільки, что ты там говорил про то, что там в Донецк рошку и так далее, потому что сейчас, а, ну, может, скоросисты. Мои, скажем так, бывшие коллеги мне сообщили о том, что министерством госбезопасности Донецкой Народной Республики я объявлен в розыск, и на днях обещают мне по электронной почте даже прислать этот разыскную за совершение, как там сказано, ряда преступлений против Донецкой Народной Республики. Что вы можете пожелать гражданам мирных мест, а, как боец и участник войны? Ну, участникам войны нас никто не признает, хочу заметить, потому что Война вроде есть, но ее официально у нас нет. Это первое. У нас есть беженцы, которых никто беженцами не признает. И я понимаю, что он делается государством специально чтобы не было ни у людей ни статуса беженца, ни статуса участника боевых действий. Потому что это будут лишние расходы. А наше государство расходовать на своих граждан деньги не любит. Оно больше предпочитает положить эти деньги себе в карман. Я говорю, как есть. Что пожелать людям? Мира, добра, счастья, мирного неба над их головой. Ну вот и все.